Если у тебя костер не горит, ты что-то делаешь не так. На Толбачинском лавовом потоке смотреть в предисподнюю. Давай руку. Да нет, мне тут комфортно, я приселась. Был один мужчина, который говорит, я бог огня. И вроде бы гнилушка. Какая коварная. Фокусы. Огонь! Это, говорит, не чудеса, это фокусы. Подождите, это что, огонь? У вас, конечно, городских другие чайники. Боже мой, это просто манна какая-то небесная, настолько вкусный чай. Всем привет, с вами Юлия и Михаил. Привет. Мы сегодня пойдем в лес, чтобы найти хорошее место для костра и, самое главное, научиться правильно разводить костер в зимнем лесу. А также мы устроим битву чайников. Что ж, поехали? Юля, стой. Вот как тебе это место? Здесь, в принципе, много маленьких деревьев. Валежник, который не глубоко закопан. Ну, И сучков куча. я вижу как минимум две хорошие сухие елки, которые можно свалить и сделать из них костер не просто для того, чтобы чай попить, а еще и там подсушиться. Вот видишь, тут, во-первых, снега меньше, потому что он просто не долетает, вот он весь на ветках сидит. Ну, то есть, чтобы сверху не падал снег, Да. есть сухие елки, которые пользуют Да. для костра. Где она, кстати? Покажи мне сухую елку. Отпусти ее. Ты видишь, ей ветки мешают? Да. Вот так вот сделать, вот, в сторону. Шапка на глаза залезла, ничего не вижу. Все. Что там цепляет, нет? Да. Я не вижу. Так, тогда пойдем вот туда и вот там. Я тогда следующую свалю сама уже полностью. Ну хорошо. У тебя будет сейчас такая возможность. Вот она стоит, смотри. Вот эта маленькая? Да, вот это вот. Я только сначала рюкзак сниму. Ничего не должно лежать на земле. Вот я сейчас присматриваю, куда бы повешать. Молодец. Да, нужно сделать дерево чудес, я это так называю. Потому что, как показывает практика, если ты что-то положил, даже при однооборудованном лагере, вот, на землю, например, вечером, забыл ложку на бревне. Утром встал, ты ее не найдешь. Если ты забыл обувь, то у тебя будет утром сугроб, и считай, что ты труп. Поэтому все надо развешивать. Оп, и висит. Все, а теперь обтаптываем, пока снегоступы есть. Так, ну в принципе уже можно что-то делать. Давай мы поступим следующим образом. Иди, шатай труба. Тебе же хочется вырвать с корнем. Это да, но давайте сначала подведем итог. А я выкопаю яму. Ага, давайте подведем сначала итог, что мы сделали. В общем, мы нашли место, вытоптали под него в зимнем лесу полянку. Можно, конечно, выкопать, но если нет лопаты, можно утоптать. Можно снегоступ. А если, например, снегоступов нет? Ну тогда утоптать и сделать подложку. Укатать. Это следующим моментом у нас будет. Укатать своим телом. Так. Это будешь мокрый. Сделали маленькую гардеробную. А теперь, значит, я пойду шатать деревья. А Михаил? А я буду все-таки попробую выкопать яму под костер. Чем будете копать? Я снегоступ буду использовать в качестве лопаты. Это удобно, в принципе. И ты забыла один нюанс. Сначала мы нашли дрова. Да. Потом мы нашли поляну. Да, Рядом с сначала этими дрова, дровами. потом Да, поляна. мы всегда пляшем от огня. А вот если, например, вот такая, как я сейчас шла, трясла это дерево, и мне было абсолютно неудобно, потому что у меня рюкзак. Ну, ты Я всегда вот так вот можешь достать из рюкзака, например, там складную пилу, вот, и просто снять рюкзак и опилить. Ну, я поступаю следующим образом. Всегда я нахожу место, вот смотрю, оно мне нравится. Я смотрю, если там дрова, вот взглядом окидываю, потому что я здесь вот раз, два, три, мы с тобой пришли просто в Эльдорадо дровяное. Тут можно баню делать. Вот. Потом в этом месте, где есть дрова, я нахожу площадку.
Ее обозначаю, утаптываю, все оставляю и налегке уже иду за дровами, туда-сюда спокойно собираю костер. Вот в этом плане. Так, сейчас, значит, место под костер будем делать. Если нет снегоступа, опять-таки, ситуацию рассматриваем, когда вот, ну, нет такого апгрейда. Обтаптываем и делаем подложку. Для костра для подложку. костра. То есть копать ничего можно и не копать, в принципе. В зависимости от наличия снега. Если снега много и есть чем копать, то можно покопать. Если снега много, нечем копать, значит просто протоптать. Хорошо. Всегда вариативно. Но подложку всегда надо делать. Сейчас мы сделаем подложку, и на ней уже сделаем костер и начнем там всякие другие вещи. Вот подложка, наверное, это то, что я прям очень сильно упустила в своем первом зимнем походе. Сейчас посмотрим. Поэтому ничего не горело. Давай, ломай. Я пошла шатать. Круши. В общем, сегодняшняя вылазка в лес для меня просто как работа над ошибками. Я снимала тут видео давеча на досуге, и у меня были большие проблемы непосредственно с костром. Не горел, плохо горел, но думаю, что сейчас с помощью советов Михаила я все эти нюансы порешаю. Как и это деревце. Порешаю. Так, сейчас, секунду. Один есть. Но вот это поменьше дерево, его, в принципе, мне легче выдрать. Пойду дальше. Есть. Молодец. Победа. Видишь, какую я яму тут выкопал? Так, мне нужен контроль. Я прошу заценить деревце, которое я притащила. Ну, хорошее деревце. Нормально. Сожгем, все придадим священному огню. Да. Смотри, кидай его туда в кучу, где у нас дрова лежат. И опять, раз тебе понравилось труба Может, я шатать. снегоступа уже сниму, а то, мне кажется, уже как-то не особо здесь удобно мне в Почему? лагере. Ты же натаптываешь вокруг площадку. Ладно, буду утаптывать. Вот видишь, стоит гнилуха. Да. Гнилуха. Ага, Она вижу. очень такая. Вот еще одна. Вот надо это все принести, мы из этого делать будем подложку. Подложка всегда делается, лучше всего делать из гнилух, из самых гнилух. Они потом прогорят, Ну, но не их так как бы быстро не не жалко, получается, да. Хорошо. Вот эту вот и вон ту еще, наверное. Значит, подложки из гнилушки. Да, минимум усилий. Вот ломается, берешь. Если чувствуешь, что сильнее, брось, лучше найди другую. Хорошо. Потому что они не стоят того, чтобы на них тратить силы. Так, тогда я пока сейчас за гнилушками иду, вопрос кидаю, уходя. Насколько глубоко? Прям до земли нужно копать? Ну вот я до земли До докопался. земли. Да. Ну, это же там зелененькие травочки. Да. Что-то там растет. Ладно, хорошо, я пошла за гнилушками. Давай. Далеко идти не буду. Ну, вот она, в принципе, легко далась, соответственно, я ее, думаю, беру. Да, туда ее, туда, в общую кучу. Такие, Отлично. вон та. Вот она, вот она. Сейчас вроде бы гнилушка. Какая коварная. Яма не должна быть, если ты копаешь, она не должна быть маленькой. Потому что тебе надо костер обслуживать. Ты тогда будешь ходить поверху и его подсыпать. То есть даже если у тебя небольшой костерок для того, чтобы просто чайник подвесить, ну какое-то пространство должно быть, чтобы ты... Чтобы ходить. Да. А не вот так вот нависать над кострищем. Вот мы сейчас чуть побольше сделаем, чтобы свобода маневра была. Так, где гнилье? Вот оно все. Его есть какие-то требования? Это хвойная правила? порода. Это мы будем сжечь. А хорошо, так секунду тогда. А вот из этого мы будем делать подложку. Видишь, она там ломается элементарно все. Значит, это была фальш-гнилушка. То есть просто так ломаем, накидываем без Да. каких-то там Нет, выкладываем площадку. площадку. Я люблю так делать всегда. Может, еще мне гнилушку принести? Давай еще. Вон она, там есть еще одна гнилушка. Собственно, вот это Ну, нормально. гнилушка норм. Да. И Ну вот, например, обстучим чуть-чуть. ты ломал их руками. Я вот, например, слабыми руками человек
Не смогу их так обломать ни об колено, ни об что-то другое. У меня для этого обычно пилка есть. Ну, значит, ты используешь пилку. А у меня, например, есть очень большой рейнджер. Ну да, Вот мы сегодня да с чё ж двумя хороший ножами. нож? Ну до чего же неудачные ножны? Надо НСишкам сказать, чтобы они как бы на этот вопрос обратили внимание. А так он такой массивный. Сейчас попробуем, что он значит. Ну, почти топор. Так, ну все, выкладывай. Так, окей. Можно я сниму, пожалуйста, Снимай, снимай. Да, что забыл сделать Чукча? Чукча забыл снять лыжи. Спасибо. О, да. Да, я сейчас тоже пойду немножко трубу пошатаю, а ты пока выкладывай площадку. Вот всегда смотри по сторонам. Заходишь в лес, всегда смотри. Смотри, что я нашел. Это же идеальная вещь для подложки. Во-первых, это береста, которая будет гореть классно. Во-вторых, она большая. Можно совершенно спокойно всякие фокусы проводить с огнем. Во! Что хочешь, то и делай. Супер подложкой, не нужно было эту Да. гнилку. Нет, не нужно. Потому что если этого не будет, а будет гнилуха, ты используешь гнилуху. Но всегда, всегда, всегда по сторонам. Чуть шаг вправо. Я тут уже такое количество дров насчитал, что в принципе можно зимовать. Всегда смотри, всегда оценивай место. Черный лес, он хороший лес. Вот это черный лес, хвойный. Он такой правильный. Здесь всегда есть топливо. Так, А береста белый стало быть. лес лиственный, он такой не очень хороший. Вот прекрасная береста есть. Для рожек. Сейчас будем разжигать. Более того, я тебе дам новую огниву инсишную. Будем на тебе проверять. Если у тебя сработает, значит из меня сработает. Пойдем, пожалуй, вот туда. Вот такие тоненькие. Но видишь, здесь они зеленые. Вот, с иголками. Да. Поэтому надо посмотреть там, на той елке. Оглядываешься по сторонам. И тут же тебе нужно заметить, где это все есть. Что тебе нужно для разжиги. Можно, конечно, взять и разломать то, что мы нашатали, настрогать щепочек и все остальное. Но мы сейчас будем использовать комбинированный способ. А вот эта веточка хорошая, подойдет? Да, ты видишь, иголок нет? То есть важно, чтобы не было Да. иголок. Вот они какие-то есть там. Ну, их отщипать можно тогда. Вот она ломается А целиком. вот это, если ее подальше И взять. эту тоже сломай. То есть Потом гуд. разберемся, да. Ну старайся, чтобы вот они вот такие были. Ага. Тоненькие-тоненькие. То есть вот сюда залезть. Вот она. Ой. Вот она. Я, кажется, в преисподнюю провалилась. Давай руку. Да нет, мне тут комфортно, я присела, сейчас общипаю. Комфортно Всё в преисподней? Нормально. Ну, у меня какой-то более пушистый букет получается, Ну а ничего, у тебя ничего, такой пойдем в другое место. изысканный тонкий. Пойдем, мы сейчас такой кружочек сделаем. А вот такие не подходят ветки, вот, например, Все подходит. вот эти Главное, верхние, чтобы они елок не было. Гнутся? Да, эти Не гнутся. подходят. Значит, они сырые. Значит, гнущийся для растопки 9. Вот она. Вот. Раз, сломалась. Вот это вот классика жанра. Да, вот такой пучочек. А вот это тоже же наверняка подойдет. Не только... Это с иголками. Это уже с иголками, Да, стало быть, вот тоже это вот нет. без иголок. Вот. Так, здесь закончили. Возвращаемся, посмотрим еще по той стороне что-нибудь. Вот эту штуку я хочу взять с собой. Видишь, как у тебя уже получаться начало? Чувствую себя брутально. Мне вот сейчас важно будет на самом деле некий контроль профессионала, потому что я хочу понять, в каком моменте я что-то делаю не так. Я тебе могу сразу объяснить, в каком моменте ты что-то делаешь не так. Если у тебя костер не горит, ты что-то делаешь не так. Ну, пока логично. Всё. То есть можно пластаться как хочешь, но если костер получился, то значит молодец. Да.
А нет такого, Однозначно. что если с первого чирка, если ты сделал, завел огонь, то тогда ты крутой молодец. Если с первого раза у тебя не получается, и ты там полчаса танцуешь над ним, то значит ты какой-то не такой. Ну, будем так говорить, среди крутых молодцов, если ты с первого чирка, ты супер крутой молодец. А среди обычных людей, если ты завел костер, то ты просто завел костер и все. Хорошо, пойду заводить костер. Да, ну мы так спустимся на категорию обычных людей, а потом будем, так сказать, гонять супер молодцов, которые разводят там одним чирком. Хорошо. Ситуация бывает разная. Ну ладно, буду пробовать тогда. Надеюсь, этот второй раз буду разводить костер в лесу. Надеюсь, он будет для меня удачным. Делай так, как тебе кажется правильно. Хорошо. А я через некоторое время подойду и скажу тебе твои ошибки, ну, либо ничего не скажу. Либо просто промолчишь, такой, ладно. Давай. А я пошел заниматься другими вещами. Если честно, работать в зимнем лесу в таком количестве одежды не очень мне приятно, потому что жарко, очень жарко. Я так полагаю, что если идти зимой в лес, то нужно с собой брать какой-то дополнительный комплект одежды. Пока работаешь, вспотеешь, а потом, когда уже сядешь у костерка, будет влажно и неприятно, холодно. Ну, в общем, я думаю, пора бы мне остановиться. Этого хватит для начала. Буду разводить. Дабы не измочить себе колени. И для большего комфорта, насколько возможно. В общем, создаем уют и комфорт. Хочется сделать правильно. Но, как сказал Михаил, главное, чтобы было. Поэтому сейчас приготовимся страдать вместе со мной. Как дела? Ну вот я сейчас волнительно складываю все эти п***чки. Пытаюсь что-то сделать. Где спуски? У меня такие нарядные кудряшки не получались. Только на голове. А дай-ка мне огниво, Я уже хотела которое я тебе дал. припрятать его. Не, я тебе верну его. О, Фокусы! огонь! Это, говорит, не чудеса, это фокусы. Окей, Рабочее спасибо. огниво. Хорошее. Хорошо, сейчас я тоже, видимо, Прям Форестером. хорошее, надо такое себе надыбать. Ты завалила все Нет, вот это я трогать не буду. Сейчас вот с этой стороны буду. Вот. и лишила себя Воздуха. возможности нормально развести огонь. Если у тебя есть ведро солярки, Можно делать так. Тряпочку намочила, бросила, завалила все, подожгла и все горит. Если у тебя нет ведра солярки, а подложка есть, но надо сначала все аккуратненько приготовить. Ты вот завалила бересту, которая у тебя будет гореть. Ага, вот. Первая ошибка. Не заваливать бересту и подложку. Бери ее, если ты так уж руками работаешь, ну натруси вот сюда, да и Так, можно? чувствую прям руками. Вот тут она мокрая. А теперь надо ее просто на мелкие такие, Лоскутки, да? да, вот Ну вот они. ленточки порвать. Лоскутки бог с ними. Вот такие вот, смотри. А, вот прям. Хорошо. Медленно и спокойно. Да, спокойно. Вообще любой костер собирается спокойно. Вот. А я уже нервничать начала. То есть у меня Никогда началось не все с того, что я такая, вот сейчас нифига не разведу. Он от них уходит. Вот от меня уходит постоянно. Сейчас мне скажут, что есть огниво с магнием. Я пользовался огнивом с магнием, но мне не понравилось. Может, кому-то нравится. Ой, да, тут прям получается хорошо. Вот этого нюанса на самом деле я не знала. И вот тебе нужно что-то, Что За быстро что- воспламенится, за что? да? зацепится искра. Все, достаточно. Достаточно. Клади сюда. Есть! Ты торопишься. Да? Ты делала действие, искра пошла, остановись, посмотри, как она срабатывает. А сейчас ты сделала следующее, потушила. Ага. Хорошо. Давай. Главное, спокойствие, взять себя в руки. Сейчас все будет. На, затушу. Фаер! Опа! И потушила! Вот.
Тихо, тихо, Нет. тихо, тихо, тихо. Все, направление действий было правильное. Продолжай. Так. Так, вот эта штучка мне мешает сейчас. Пересядь, переложи. Вот так вот удобно. Да что такое? Бывает. Надо еще натереть, потому что... Так, пока я тут развожу, вопрос у меня. Ты терялся в лесу сам? Да. Каково это было? Это физическое ощущение. Я один раз потерялся. Смешно. Один раз обидно. Как это? Я шел по долине реки между двух хребтов. И в один прекрасный момент ночью вот сюда положи. Я полез на борт долины. В сланнике. По сланникам что-то походил. А потом опять упал в реку и понял, что я не понимаю, где я нахожусь. В одной и той же реке. Это было смешно. А обидно было, когда с охоты шел. Ничего не взял, 1,5 километра надо было пройти. Так. Оп, придавило огонек. Но было нормально. Есть. Но у меня дело в том, что у меня неудобные перчатки. На мою маленькую руку нет нормальных рабочих перчаток. И вот, например, разводить костер, вот палки, то, что ты говоришь, а где твои перчатки? Без них. Неудобно, я ничего не чувствую. И вот мелкие какие-то предметы брать я вообще не могу в перчатках в этих рабочих. А вот это горит. Бляха, Давай. Жажда жизни должна быть. Подождите, это что, огонь? Это еще не огонь. Сейчас, я не могу, я слишком сосредоточена, потому что я боюсь потерять на самом деле то, что я только что еле-еле развела. Самоистязание и труды по розжигу увенчались вот таким успехом. Что делаем дальше, чтобы не потерять его? Накидываем вот эту ростовку. А не нужно его там поддувать, подмахивать сидушкой? Да, конечно. Но сейчас поддувать-то. Поддувать нечего, он еще не разошелся. То есть, если его начать сейчас поддувать, то можно его задуть вообще. Да, он испортится. Проще, лучше всего. Берешь вот так вот палки, лохматишь. Видишь, как я делаю? А можно как-нибудь тоже палку полохмачу? Вот мне прям хочется. Бери, ломай, лохмать. Да, сейчас тогда с костром разберемся, потом сяду и на досуге полохмачу. А вот такая технология вот разведения, она всегда хороша. В любом случае, вот именно такой базовый набор действий, либо для каждого времени года есть свои нюансы. Да никаких нюансов нет. Я летом с подложкой развожу. А вот в дождь, например, как? А в дождь сложнее. В дождь надо укрываться, в дождь его более тщательно надо готовить. Вот. Чтобы у тебя, вот у нас сейчас там 2 пучка тонких веточек было, а должно быть 8. Ты их распихиваешь под себя везде. Своим Палки телом. эти лохматишь, да, готовишь там, ставишь вертикально к елке. Так на них просто дождь не будет попадать. Вот если ты к стволу поставишь, они будут нормальными, как бы сухими. И вот у тебя схватился огонь, и ты потихоньку его начинаешь поднимать. Я называю это поднять. Вот видишь, мы сейчас его подняли. Угу. Хорошо. У нас в походе просто был один мужчина. Это нужно убрать. Был один мужчина, который говорит, я бог огня и костра, и повелитель. И? У нас был проливной дождь несколько дней подряд просто. И мы каждый вечер после радиалок разводили костры, точнее он разводил. И пока мы там что-то на кухне делали под навесом, он без навеса как-то быстро-быстро разводил прям вот огромный костер. Ну, значит, он действительно бог огня. А мы такие, ого, ничего себе. Если он это делал. И он говорил, что нужно, когда растапливаешь, постоянно поддавать воздуха туда. Он махал, сидел постоянно вот этой сидушкой. Ну, это такая технология. Может так. Я очень редко это раздуваю. Ну, потому что я привык по-другому как бы действовать. Вот смотри, опять же, тут видишь ветка, вроде как обламывается. А здесь уже надо что-то делать. Пилы нет. Просто тогда вот так клади ее. Огонь сделает свое дело. У тебя будет И если 2 что, полена. потом подтаскивать, да? Да. Так, где мои перчаточки? По идее, чтобы силы не тратить, ты вот эти вот елки, которые ты нашатала, просто вот так укладываешь на костер. И через 15 минут
у тебя получается 2 полена. То есть ты не тратишь свои силы для того, чтобы поломать. Нет, А вот это так. делает делать подвес. У нас же нет с тобой ничего, ни таганка, ни тросика. Есть только ножик. Вот для грубых работ нормально. А вот эту вот всю мелкую им, конечно. Нет, я вот такие, на самом деле, ковырятельные вещи люблю. Посидеть поковырятельные, вот в дереве, где-нибудь в лесу. Так я понимаю, но для этого Нож хороший. нож должен быть другим. Это, наверное, сейчас должен Леша появиться в кадре, потому что у нас тут Виксик. Леша такой. Кто сказал Виксик? Из леса вырезал Алексей. Сила Виксика! Кому викторинат? Это сейчас что? Держалка. Непосредственно под дужку чайника. Да. А я обычно делаю как? Я просто беру палку, затачиваю с одного конца, впихиваю, на ней веточка торчит, и на эту веточку чайник. Вот Такое сейчас нормально? Мы сделаем необычно. А вот там я часто видела, ходила с ребятами в походы, и мужчины прям любят делать над костром вот эти треноги. Можно сделать треногу. То есть это тоже нормально. Все. Для чего? Мне просто кажется, что чем проще, тем лучше. Главное, чтобы Для работало. чего? Можно сделать треногу и повесить вот это вот. Да, тоже такое Понимаешь, видела. вот так вот. На паракорде. И на это повесить чайник. И это ничего не сгорит. Просто держи огонь правильно и все. Я так делаю иногда по приколу, когда народ собирается. Сейчас вот сделаем вот таким Для образом. красоты и уюта, так Да, скажем. видишь, у нас Костер уже начинает подгорать. он начинает опускаться в угли. Поэтому его надо сейчас поднять. А поднять, ну вот сейчас поближе ему дров дадим. Вот это посередочку покидаем. А вот эта середка сгорела, как ее... Да и бог с ней. Вот эти, видишь? Вот эти Вот, подвинуть? нет, вот они валяются. Мгм. Кидай в середину. Мгм. Я чувствую, как у меня брови пересекают. Лесная операция. Мальчик, студент на Камчатке, полез на Толбачинском лавовом потоке смотреть в предисподнюю, а там трещина. И, ну, ад видно. Черти бегают там. Вот. Жаром пылит. И я ему говорю, не лезь, сожгешь все. Он такой, ну интересно же, с фотоаппаратом. Раз, ветер поменялся, а там 1200 градусов. Пуф, раз, ни бровей, ни ресниц. Какие горячие воспоминания у него останутся об этом. Фотографии-то хоть успел сделать? Нет? Я его сфотографировал, у меня где-то в архиве. Так, чайник. Для твоего чайника, я так полагаю, уже эта веточка есть. А вот для моего я сейчас быстренько что-нибудь сварганю по-быстрому свое, полагаю. А где у тебя чехольчик от него? Какой чехоль? Я без чехольчика этот чайник покупала. Мешочек себе шей. Вот видишь, у меня мешочек старый, драный. У меня в нем лежит вот этот чайник. Вот я его сейчас открою, достану из него коробочки с ништяками. И положу вот в этот мешочек. Очень продуманно. Ну, а я продуманно взяла себе кружечку уже в руки. Ну, у вас, конечно, городских другие чайники. Да почему городской? Это, мне кажется, больше не городской. Тут только хорошее, что мне нравится в моем чайнике, кроме того, что он фотогеничный. У него чай можно засыпать в эту штучку. И, соответственно, когда я пью чай, мне ничего не застревает в А зубах. как, Алена, ты не плюешься не телями? Не, я не плююсь. Предпочитаю элегантно пить. Михаил, можно ли вот такой вариант использовать по-быстрому для того, чтобы на него навешать чайник? Попробуй. Так, ну ты своим чайником занял все место. Вот я беру и вот его вешаю. И, собственно, вот так-то у меня, например, сбоку он будет висеть. Хорошо, пусть висит. Хорошо. Вот так вот, мне кажется. Честно тебе скажу. Ну, давай, я почти... Сейчас, секунду, вот. Настраивай, готов. Забавно, но абсолютно не практично. Так, почему? Потому что вся эта конструкция может в один прекрасный момент просто упасть. Да, падала уже. Ну вот. И если ты хочешь это сделать просто,
и быстро, тогда просто возьми, ушатай вот такую вот палку, обдери ее ножом, просунь ее в дужку чайника и отрегулируй наклон и поставь так. И держи огонь так, чтобы он не был высоко и не пережег эту палку. Все. Это будет гораздо более устойчивая конструкция. Вот я, видишь, гнилуху подложил, здесь притоптал. И он у меня прекрасно держится. Я вон кидаю в него снег и все. Не, ну я поэтому и спросила, можно ли такое сделать вообще. Можно потому что сделать бывает всё. такое и делают. Можно делать все. Но все зависит ради чего? Ради попробовать, как другие это делают, удостовериться в том, что тебе это не подходит. Окей. Но у тебя должен быть автоматически выработанный навык. Ты пришла, я тебе как-нибудь еще потом покажу, как это делается из 3 палок, вообще без всего. Просто 3 палки. И спокойно вешаешь чайник на них. Понимаешь, ну вот я смотрю на все это дело. И вот, да, вот ты сейчас натопишь трудом этой водицы. А потом от меня стройное движение и все вылилось. И все вывалится. Да, ну зачем? В этом никакого смысла нет. Проще, я говорю, проще взять палку, вон, свалить и просунуть в дужку, отрегулировав наклон, и все. А дальше просто огонь поднимать аккуратненько, чтобы он на донышко как бы шел, и все. А это все вещи. То есть так, в принципе, можно сделать, но не нужно. могут быть Но нюансы, не которые... нужно. Да. Это то же самое, что мы берем там посаженную приору и ломим на ней в лес за грибами. Понимаешь? Ну, через 500 метров глубина колеи превысит в 2 раза, так сказать, клиренс этой приоры, и приора просто повиснет на брюхе. Хотя обычная машина проедет совершенно спокойно. Ну, здесь все должно, в лесу все должно быть практично. Просто практично и понятно. Но это не отменяет экспериментов по приколу. Вот это сделаем, как бы, да, вот это сделаем. Если безопасность не нарушается при этом, не сжигаешь лес, там, не портишь внешний вид и себя не калечишь, можно творить любые эксперименты. Но все должно быть практично. В общем, сейчас, я так полагаю, мы поняли, точнее я поняла, что все-таки лучше чайник нагревать над костром вертикально, не самодельничать, не упрощать, а делать все более четко, понятно. Не умничать. И это тоже не умничать, не упрощать, а делать правильно, чтобы было все эффективно, качественно и максимально быстро, насколько это возможно. В общем, пусть он там пока закипает у меня. Сам с собой мой чайник тусуется, да. Бери свою кружку. А, это я люблю. Сейчас кружка. Стратегически важные объекты у меня размещены на дереве. Правильно. Ой, ну прям нарядная кукса. Да. Настоящая. Такая, видишь, её уже кто-то пытался греть возле костра. На Востоке это называется кайдармак. Даже самый ленивый узбек делает кайдармак 3 раза. А какой чай вообще предпочитаешь пить в походе? Любой или какой-то прям особенный походный есть? Да, все нормально. Ну, мне кажется, чай, вот как ты правильно сказала, да, любой чай, он в походе прям волшебным становится. Даже вот какой-то в пакете. Вода вкусная. Она вкусная. волшебная. А любая вода, тогда, когда ты долго не пил, она вкусная. Поэтому здесь, ну, иногда пьешь чай, покупаешь чай, пробуешь, ну, там, трава травой, проще вон набрать, то, что под ногами не заварить. Я помню, когда пошла в свой первый в жизни поход, это был поход по Ладоге на каяках, и там я вот испробовала вот свой первый походный чай, он был пакетированный, непонятно, какой-то дешманский там. Я пила его и думала, боже мой, это просто манна какая-то небесная, настолько вкусный чай. Я люблю со всякими добавками. Очень люблю чай с лианой лимонника. Я когда вот на Дальнем Востоке бываю, или мои друзья присылают, прям ломаешь, завариваешь. А в тайге так вообще идешь, раз надрал эту лиану, заварил. Люблю с мятой, с душицей. Ну, такие вот чаи. А вот чагу любишь в походах? Слушай, я вот с чагой как-то не дошел еще до чаги по своей философии. Надо. У меня есть чага, прям я ее в лесу собирал. Ну, ты знаешь, да, как ее собирать, вот это все. Да, но все у меня тонкости. есть, как бы, надо только разобраться, как ее заваривать и попробовать. Я пока этого не делал.
Пока Я мне. еще не доросла, если честно, до вот этого. Есть иван-чай, все пытаюсь каждый год собрать себе для того, чтобы его засушить. Очень сложная вещь. Вот мы сейчас пьем с тобой. Это кипри, это иван-чай мы пьем. Но ты его как, просто сушил или Никак. ферментировал? Мне его подарили коробку. Я его решил попробовать. У меня просто все заканчивается тем, что я фотографируюсь в нем и уезжаю домой. Все. Мне бы, если честно, еще хотелось, кроме всего того, что мы сегодня сделали, научиться правильно и грамотно строить укрытие. Вот. Есть вариант научить меня, как это делать прям точно? Сказку про 3 поросенков знаешь? Да. Чем они отличаются, укрытия? Но конструкцией, подходом и Правильно. материалом. Ну, самое главное, принцип какой? Дом поросенка должен быть крепостью. Ну это-то да, крепость. В общем, да. Ребята, пишите, пожалуйста, в комментариях, хотели ли бы вы увидеть, как Михаил учит меня строить настоящую крепость поросенка в лесу, в лесных условиях. Если да, пишите, мы почитаем и соберемся в новом видео. Укрытие должно тебя защищать. Как минимум. Или по максимуму от атмосферных осадков. Вот. А укрытие должно соответствовать твоим габаритам. Я тебе покажу этот алгоритм, как его делать. И в укрытии, вот во временном укрытии, самое, с моей точки зрения так, основное это даже не то, что там на тебя дождик не будет капать. Он все равно будет капать, если у тебя нет полиэтиленовой пленки. А в психологическом восприятии того, что это твой домик. И тебе просто становится немножечко проще, немножечко легче. У тебя появляется такое вот ощущение 3 стен. Хотя на самом деле это не стены, это там палки какие-то, или завал, или еще что-нибудь. Но вот эта вот норка, она очень правильно работает на психику. А если ты в спокойной обстановке все делаешь, например, ты вот ходишь в лес, нашла себе какое-то место, так, и решила там себе базу партизанскую сделать. Чтобы приходить туда, бушкрафтиться, там, сэндвичи делать, супы варить и все остальное. Да, курочку. Тогда ты просто притащи туда, я не знаю, там один тент полиэтиленовый, сделай себе полноценную крышу, такой балаганчик. Обычно ребята делают, те, кто в тайгу ходит, так, на скорую руку. Вот. Но так, чтобы он реально защищал тебя там от дождя, от ветра. Это будет подход. А в аварийном укрытии здесь больше психология работает. Ну и давайте сегодня подведем некие итоги, что сегодня я, по крайней мере, для себя узнала. Это то, что нужно в лесу быть спокойным, собранным, оценивать постоянно обстановку, что вокруг, подмечать разные нюансы. И еще я поняла, что важно не халтурить. Лучше сделать все четко, грамотно и сразу, чем что-то тяп-ляп или что-то намудрить, и ничего в итоге не получится. Ну и с огнем нужно быть спокойным тоже, собранным, не орать на него, как я люблю делать, а то он уйдет. Все верно. А вы, Михаил, какие сделаете выводы сегодня? Чай попил, с человеком хорошим пообщался, в лесу побыл, тихо, спокойно, костер пожег, ножом новым поработал. Все нормально? Ну, в общем, наверное, на этой позитивной ноте мы закончим сегодняшний выпуск. Всем большое спасибо, подписывайтесь, ставьте лайки. Если хотите подобный выпуск в лесу еще, только на другую тематику, обязательно отписывайтесь. Что ж, будем прощаться. Всем пока. Будьте здоровы, берегите лес от пожара.